подъем. Да? Вот спуск оттуда. Да это я знаю. Вот, а на обратке наоборот едешь. Ну мне кажется, сейчас пизда там. Я тоже так думаю. Просто я, блядь, даже по себе, мне кажется, хуй заеду. Тяжеловато. А? Тяжеловато. Да, блядь, я, честно говоря, первый раз так делаю. Обычно сдрочен. А это я решил попробовать перекинуть. Как видите. Он вообще сюда не заедет. На первый попробуй. Нет. Блять, а что тогда такое? Что, он роет? Он просто прям буксует и все.
Вот сюда я еще заезжал. А? Сюда еще заезжал. Спуск тоже здесь? Ну лучше там, я тут не спускался. Что ты тут? Тут я не спускался, говорю. Или по той. Какая-то из этих, я не помню точно. Ну поехали. Ну, поехали, да, спустимся сейчас. Че? Ну вот в это, я так понял, ты заезжал. Да. Че, поехали? Доедем. Туда? Да-да. Мне кажется, в один конец надо, а то выебываться Да. будет. В один Выходной конец. всё. Поехали.
Нихуя не видать. Что-то новенькое, да? Да не, никак не могу отпустить сцепление. Где надо. Что там дальше? Дальше. Да вот тут, мне кажется, ты выскочишь спокойно. Вот тут попробуй. Через бревна, что ли? Я не понимаю, что за хуйня. Было опасно вообще. Такое чувство, вот я, блядь, на 30 передач пытаюсь его в эту свечу. Сейчас, смотри, погоди. Я хотел секса. Я получаю его. Фух. Может, мопед убрать? Да ну. Роет, блядь.
А знаешь, в чем прикол? Ты до горки вообще скорость не набрал.